онлайн-школы экологических общественных инспекторов ОНФ Республики Башкортостан. Первый выпуск. Специальное удостоверение получили 13 человек. Обсудим новые возможности нового проекта. Вместе с гостем программы «Интервью» сегодня с нами модератор тематической площадки «Экология» ОНФ Республики Башкортостан Мурат Шафиков. Мурат, здравствуйте. Здравствуйте, Екатерина. Итак, ждем подробностей про новый проект «Экозабота Башкортостан». Расскажите, пожалуйста, как возникла идея, да, и какие возможности вы предоставляете? Вообще все это родилось в рамках поручения президента, лидера Общероссийского народного фронта. Он поручил Общероссийскому народному фронту и Росприроднадзору именно организовать такую школу и подготовить как можно больше тех заинтересованных, да, общественных инспекторов, которые бы заботились об охране окружающей среды и непосредственно принимали в этом участие. Поэтому было принято решение организовать именно онлайн-школу, чтобы большее количество желающих могло принять участие. И как раз вот у нас в республике в марте месяце проходил экологический форум международный, как очередной. Там была площадка наша, где мы на круглом столе озвучили вот эту идею, презентовали этот проект. И как раз-таки пришли к общему мнению, что надо именно привлечь в общественные инспектора студентов, которые обучаются как раз по профильным специальностям, которые непосредственно связаны с экологией, с охраной окружающей среды. Поэтому решили именно группы это организовать. И у нас вот студенты откликнулись Аграрного университета, студенты 3-го курса, и всей группой прошли это онлайн-школу и успешно защитили, прошли квалификационные испытания в Южноуральском управлении Росприроднадзора и получили статус общественных инспекторов с выдачей соответствующего удостоверения. И также мы как кейс, именно который реализуется у нас в республике, я думаю, что он будет транслироваться на всю Россию, потому что наши московские коллеги, кураторы школы общественных инспекторов, очень настаивали, чтобы мы смогли именно студентов, чтобы они прошли практику. Да, и именно в рамках прохождения практики в Росприроднадзоре мы их привлекали к различным мероприятиям, к проверкам, к акциям, чтобы они как раз выработали тот практический опыт, потому что теоретические знания у них уже есть, и вот как раз мы на практике сделали и организовывали несколько выездов, и в том числе и на крупные предприятия промышленные, на ПЛФ мы ездили. Большую работу проделали по озеру Аслакуль. Дело в том, что тема обмеления мы уже давно на контроле у регионального штаба ОНФ, поэтому с этим что-то надо делать, и как раз мы посмотрели, и студентам показали возможные причины, и что как раз в этом направлении надо работать. Возможно, кто-то эту тему возьмет как дипломную работу, как курсовой проект. Поэтому очень было полезно и для студентов, и для нас, для общего понимания вообще причины обмеления озера Аслакуль. До сих пор еще единого мнения нет. Я думаю, что в ближайшее время мы к этому вопросу тоже вернемся. Проект носит название «Экозабота Башкортостан». Мы предполагаем, что главная цель – это все-таки забота об экологии. Да? Каким образом все-таки выпускники онлайн-школы экологических общественных инспекторов смогут повлиять на это? Общественный инспектор, это предполагает не только какой-то общественный контроль, это в том числе и экологическое просвещение, эковоспитание. То есть мы в рамках прохождения практики, в рамках нашей работы дважды выезжали на озеро Аслакуль. Вначале проходили именно профилактическую работу, то есть предупреждали, чтобы люди не заезжали на автомобилях в водоохранную зону. Потом уже через несколько дней мы уже проехали непосредственно с инспекторами, с сотрудниками парка, с сотрудниками полиции. И уже несколько машин привлекли к ответственности, чтобы это было показательно. Поэтому у нас не только такой надзорная функция, в том числе и мы людям показываем. И вот активно участвовали в проекте «Сдай батарейки». Эта неделя у нас в Уфе проходил. И, кстати, наш отряд «Экозабота» занял первое место среди образовательных учреждений, так как у нас во всех общежитиях, во всех корпусах вуза организован сбор батареек, и мы все это привезли на пункт сдачи батарейки, и выяснилось, что больше нас никто этого не сделал. Поэтому мы заняли первое место. Я думаю, что в ближайшее время администрация города как организатор будет проводить награждение. Они нам уже объявили, что на первом месте именно наш отряд «Экозабота». То есть главная цель – это бережное отношение к окружающему миру. Да, в том числе и формирование правильной экологической культуры, и в том числе и общественный экологический контроль. Вот мы выявляем и свалки, выявляем, и определенные нарушения. И тут по Аслакулю тоже мы все это увидели, как пример. И мониторили мы состояние экобоксов, да, они у нас, на самом деле, не все
они есть, не все на своих местах, есть разукомплектованные. Как бы нам тоже очень важно посмотреть было, насколько у нас состояние сбора опасных отходов в Уфе, чтобы и студенты увидели. И в том числе мы очень большую работу провели, промониторили практически весь город на факт наличия приемных пунктов вторсырья. У нас в городе более 150 таких пунктов, и, к сожалению, мы выявили, что часть из них работает без всякой там документации, без разрешительной, без лицензии. Это очень как бы такой момент интересный, потому что вторсырье, мусорная реформа, как бы мы же сейчас идем к экономике замкнутого цикла, нам сейчас надо как можно максимально использовать вторичные материальные ресурсы, запускать в оборот. Мы хотели посмотреть, насколько у нас этот рынок развит приема вторсырья. Но вот оказалось, что более 90% этих приемных пунктов на самом деле работают вне правового поля, и, к сожалению, такие моменты есть. И в ближайшее время мы, наверное, этот вопрос поднимем, будем обсуждать и с Министерством экологии, и с администрацией города, как с этим быть, потому что те вторичные ресурсы мы должны видеть, откуда они взялись и куда они пошли, потому что это очень большой объем мусора уходит туда. У нас же раздельный сбор активно внедряется, у нас появляется инфраструктура, а потом куда из этих контейнеров для раздельного сбора попадают отходы, к сожалению, рекооператор говорит, что есть случаи, когда, грубо говоря, в вторсырье из этих контейнеров, которые они устанавливают там лицами без определенного места жительства, оттуда изымается и сдаются на те черные приемные пункты. А на этих пунктах, к сожалению, мы видим, что рассчитываются контрафактным алкоголем, контрафактным там сигаретами, что людям надо, как бы в первую очередь. Большая социальная проблема. Да, такая очень большая социальная проблема, и мы видим, что очень много пунктов, которые работают как раз в рамках вне правового поля, и с этим что-то надо делать, и весь этот рынок надо выводить на чистое поле, чтобы все работали в рамках закона, и чтобы все видели, куда это вторсырье в итоге идет. И как раз в продолжении этой темы мы как раз посетили завод Полиев, который реализует большой проект, «Зеленая грала» он называется. То есть они будут добавлять порядка 25% вторичного сырья именно в первичную гранулу, и в том числе будут вовлекать порядка 35 тысяч тонн в год именно вторичного сырья и вторичного вот этого ПЭТа. К сожалению, республика не может им этот объем обеспечить, то есть у нас здесь очень большие открываются перспективы, возможности. И вот как раз-таки приемный пункт, я думаю, один из начала, вот к чему мы должны прийти, чтобы у нас это все было цивилизованно и чисто, и прозрачно. К этому и стремятся и государственные органы власти. Конечно. Мурат, в целом по стране 2700 участников было школы общественных экологических инспекторов, да? Насколько популярным стала в республике вот эта школа, да? И каким образом принимаете заявки? Может быть, кто-то из телезрителей захочет присоединиться к проекту? Да, можно зайти на сайт Экозабота, там есть как раз окошечко онлайн-школа, регистрируешься, проходишь, прослушиваешь 10 лекций, и в конце определенно есть перечень вопросов, на которые ты должен ответить. При успешном завершении, выдается сертификат. С этим сертификатом, в принципе, можно самостоятельно подать заявление в управление Росприроднадзора, либо в Министерство экологии, пройти их квалификационные испытания и стать общественным инспектором. Сейчас как раз законопроект рассматривается, чтобы дать больше полномочий общественным инспекторам. Помимо того, что общественный инспектор, он сам по себе уже мотивированный человек, поэтому и законопроект предусматривает, чтобы обращения от общественных инспекторов рассматривались в кратчайшие сроки. Мы, как любое физлицо, мы можем обратиться, подать жалобу, да? Но если это сделан общественный инспектор, то в кратчайшие сроки должно быть рассмотрено. И как раз-таки наш кейс, чтобы общественные инспекторы мы сделали именно студентов профильной специальности, чтобы у них уже была определенная теоретическая база. И некоторые вещи, чтобы они больше смотрели без эмоций, потому что у нас вопросы экологии очень такие вызывают у некоторых очень сильные буря эмоций, и, к сожалению, мы видим, что не совсем правильной реакции. Общественное мнение немножечко перекручивают, некоторые такие товарищи.
Мы знаем, что бережное отношение к природе и к окружающему миру – это большая цепочка, да, большое экологическое образование. Вот как вы считаете, какую роль сыграет именно проект «Экозабота Башкортостан» вот в большой такой программе экологического образования? Ну, чисто в просветительской части, это онлайн-школу может пройти любой человек, он получит тот минимум знаний, который ему необходим. В каких случаях, какие нарушения, в какие органы надо обращаться. С какого возраста вы рекомендуете? Ну, с 18 лет, ну, можно и младше. Я думаю, что просмотреть курс может любой. Вопрос допустить там их к сдаче на общественных инспекторов, чтобы получить государственное удостоверение, все-таки должны быть совершеннолетние люди. А так, в принципе, мы можем и массово смотреть там, и в каких-то школах. Доступ, пожалуйста, не ограничен, и поэтому вот мы попробовали целую группу аграрного университета, они все коллективно прошли, просмотрели, получили сертификаты и сдали квалификационные испытания. Как бы нам было удобнее их вот так вот коллективно, значит, собрать в одном месте. Ну, вообще, у нас в Башкортостане наверняка есть свои Грета Гунберг. Есть. Ну, опять-таки, возвращаясь, что вопросы экологии, они очень вызывает много эмоций, поэтому здесь все-таки, ну, на мой взгляд, может быть, потому что я уже давно этими вопросами занимаюсь, надо все-таки подходить трезво и взвешенно к этим вопросам. Проблем у нас много, и там каждый раз бежать домой в караул, как бы, ну, все-таки надо объективно подходить к вопросам. Ну и главное в команде. Конечно. Спасибо большое, Мурат. Сегодня гостем программы «Интервью» в эфире главного телеканала Республики был модератор тематической площадки «Экология» ОНФ в Республике Башкортостан Мурат Шафиков, и мы говорили о новом проекте «Экозабота Башкортостан».